летел на небе, как яичный желток, а по лучам на землю шли цыплята, и все они были, конечно, желтыми, конечно, желтыми. Смотри, смотри, желтая пчела подлетела к цыпленку. Наверное, стала приглашать его в свой желтый пришелтый улей. Но и цыпленку улей не залезть. Почему? Дырочка маленькая. Ладно, подумал он, желтые бабочки летают, полетаю с ними. Цыпленок подпрыгнул, но тут же вспомнил, что у него крыльев нет. Колоски какие-то вместо крыльев. Вот стану курицей, мечтал цыпленок. Буду летать высоко-высоко, а пока мне и здесь хорошо, потому что солнце сияет на небе, как желтый красивый, вкусными, хрустящими краешка. Пчелы летают в кадуван, с одуванчика к кадуванчику и возвращаются в свой желтый призолтый олей. Он похож на огромную библиотеку. А на шестиугольный телевизор. Только вместо экранов в них блестит желтый мед. Это потому, что до самого горизонта желтый.